тлеет костер, не взлетают на небо искры. Скоро солнце взойдет над землей. Мой Иисус дорогой, я смотрел на тебя издали лишь, как покорно ты шел за толпой. Тобой созданный мир так немного тебе предлагает. Приговор, крест тяжелый и муки. Но объятия раскинув, ты снова людей обнимаешь, хоть тебе пригвождают руки. Мой Иисус дорогой, в эту ночь тень легла на Голгофу, и повисла над миром тьма. Мой Господь, я тебе не успел рассказать о многом, только здесь не нужны слова. Перед взором Твоим мое сердце раскрытой книгой на ладонях лежит у Царя, а с Голгофы доносятся звуки священной молитвы. Молит Бога Христос за меня. И слетают слова, прорываясь сквозь тень над Голгофой, чтоб меня пред Царем оправдать. Ниц упала душа, она встретилась с милостью Бога. Бог умеет людей прощать, хоть ослепший наш мир так немного Христу предлагает. Приговор, крест тяжелый и муки, почему-то сквозь тучи Он вновь простирает грешным людям пронзенные руки. Аминь.